Вероничка, Ева. Снова я вас дождался. И скучал, и сомневался. Думал, вовсе не придете. Дорогу в терем не найдете. Специально для вас новая сказка есть у нас. Спасибо. Ваша книжка, али нет? На обложке чей портрет? Сборник сказок точно ваш. Почитаем их сейчас. И что за сказочка такая? Ух ты, избушка лубиная! Ой, зайчишка, что это ты задумал? Холодно! Вот дом построил, в нем жить буду. Опять ты вовремя. У нас как раз сказка про домики. Садись и послушай. Интересненько. Вдруг про меня? Пролетело быстро лето. Вот и осень на пороге. Следом первые морозы щиплют нам носы и щеки. Также холодно зверушкам, и мышатам, и лягушкам. Зайчик дом построил свой, теплый, хоть и небольшой. А лиса зимой холодной строит домик ледяной. Она не думает, что ли, совсем? Как зимой можно в ледяном домике жить? Так и хвост отморозить можно. И что это за дом такой? А вот такой. Что за диво? Вот краса! Ай да умница лиса! Вот бы мне такой бы тоже, за красивые глаза. Только хитрая лиса знает, что ледышки тают, как придет весна. И говорит зайчишке: ты бери уж домик мой, ледяной, стеклянный. Ну, а я возьму уж твой, обычный, деревянный. Что? Да запросто! Я-хоу! О, ничего-ничего, зато красиво! Читай дальше пока! Вот пришла весна красна. Март, апрель, а следом май. Вдруг на зайкину беду дом возьми, да и растай. Кап и кап, и тает крыша, дверь и сени, и крыльцо. Ой, мой дом! Он ниже, ниже! Это как? Это что? А ты разве не знал, что лед в тепле тает? Лед – это вода, которая замерзла. А когда на улице становится тепло, лед снова превращается в воду. Я не хочу в воде жить! Я не рыба! Я все-таки лесной житель! Так нельзя! На помощь, братцы! Я опять хочу меняться! А ты случайно не забыл про то, что сделку заключил? Ты с лисою обменялся. И без домика остался. Сейчас я помощь приведу, свой дом обратно заберу. Пришла собака прогонять лису.
но испугалась рыжую и скрылась в лесу. Позвал заяц серого волка, но и от него не оказалось толку. Даже медведь приходил сердитый и тоже дал дёру едва не побитый. Ну вот, никто мне не помог. Прогнать лису никто не смог. Спору нет, хитра плутовка. Но ведь драться-то неловко. Но ведь я-то честным был, но немножечко сглупил. Да, теперь ты будешь стараться, не подумав, не меняться. Ну не на улице же мне теперь оставаться. Домик твой хоть небольшой, но скажу тебе я честно, там для двоих найдется место. Слово доброе скажи. Лиса, давай с тобой дружить. Будем мирно вместе жить. Ура! Помните, внучата, это сказка. Но и в жизни бывает такое. Можно случайно поменять хорошее на плохое. Хорошо, тепло. Не, я теперь думать буду и других научу. Ну, у нас все разрешилось. Все отлично получилось. Ага, это точно. Время книжки закрываться. Но чур, надолго не прощаться. А когда придете опять, сказка снова будет ждать. До свидания, Вероничка. До свидания, Ева. До новых встреч!